Приветствую вас на канале Книги, Истории, Факты. В этом видео я хочу рассказать 44 реальные истории людей о жизни после смерти. Прошу поставить лайк сейчас до просмотра видео, это очень важно для нас. Вы всегда сможете его убрать, если видео вам не понравится. Начнем. В одном из своих предыдущих видео мы рассказывали реальные случаи реинкарнации, ссылку на него вы найдете в описании. В этом же видео мы хотим рассказать о жизни после смерти, а именно реальные истории людей, переживших клиническую смерть. Хотим отметить, что все приведенные истории взяты из открытых источников, в которых утверждается, что они действительно имели место быть. Ни одна из историй не сгенерирована нами с помощью искусственного интеллекта. В этом видео мы не делаем каких-то однозначных заявлений, а лишь приводим факты, услышав которые каждый зритель может задуматься и сделать для себя определенный личный вывод. Повествование будет часто вестись от первого лица героев историй. Будем рады вашим комментариям по теме данного ролика. 1. Пожелавшая остаться неизвестной женщина рассказала об ощущениях во время клинической смерти после автокатастрофы. Она попала в аварию. После того, как пострадавшая очнулась в больнице через несколько дней, она рассказала, что во время клинической смерти испытала непостижимое чувство. Женщина заявила, что видела свое безжизненное тело и обломки автомобиля, после чего отправилась, как она считает, в рай. Вот что она пишет. «Я смотрела на все сверху. Я видела свое тело, покрытое кровью, и людей, которые пытались извлечь его из машины. Все, о чем я пишу, невозможно описать словами. Я была окружена ярким светом. Это было такое спокойное, теплое чувство, которое живущие на земле люди просто не могут представить. Это был такой красивый цвет, как цвета радуги, но гораздо ярче. Меня окружал пейзаж с зелеными холмами. Пережившая клиническую смерть женщина отметила, что слышала спокойную музыку, которая не была похожа ни на что из слышанного ею ранее». 2. Галина Лагода возвращалась с мужем на «Жигулях» из загородной поездки. Пытаясь разойтись на узком шоссе со встречным грузовиком, муж резко вырулил вправо. Автомобиль смяло стоявшее у дороги дерево. Галину привезли в больницу с тяжелейшими повреждениями. Сердце остановилось, давление было на нуле. Пролетев черный космос, я оказалась в сияющем, залитом светом пространстве, рассказывает Галина Лагода. Передо мной стоял огромный мужчина в ослепительно-белой одежде. Его лица я не разглядела из-за направленного на меня светового потока. «Зачем ты сюда пришла?» – сурово спросил он. «Я очень устала, позвольте мне немного отдохнуть». «Отдохни и возвращайся, у тебя еще много дел». Придя в сознание после 2 недель, в течение которых она балансировала между жизнью и смертью, больная рассказала за отделением реаниматологии Евгению Затовке, как проходили операции, кто из врачей где стоял и что делал, какое привозили оборудование, из каких шкафов что доставали. 3. Эту историю рассказал Андрей Гнездилов, доктор медицинских наук, который пообщался с пациенткой, воскресшей после клинической смерти. Во время операции у пациентки остановилось сердце. Врачи смогли завести его, и когда женщину перевели в реанимацию, я навестил ее. Она посетовала, что ее оперировал не тот хирург, который обещал. А ведь видеть врача она не могла, находясь все время в бессознательном состоянии. Пациентка рассказала, что во время операции какая-то сила вытолкнула ее из тела. Она спокойно разглядывала врачей, но тут ее охватил ужас: а что если я умру, не успев попрощаться с мамой и дочкой? И ее сознание мгновенно переместилось домой. Она увидела, что мама сидит, вяжет, а дочка играет с куклой. Тут зашла соседка, принесла для дочки платье в горошек. Девочка бросилась к ней, но задела чашку, та упала и разбилась. Соседка сказала: «Ну, это к добру. Видно, Юлю скоро выпишут».
И тут пациентка вновь оказалась у операционного стола и услышала: «Все в порядке, она спасена». Я зашел в гости к родственникам этой женщины. И выяснилось, что во время операции к ним действительно заглядывала соседка с платьем в горошек для девочки и была разбита чашка. 4. Те, кто там не был, скептически относятся к тому, о чем мы говорим. Им трудно даже представить, что то, что видели мы, это не вымысел, не иллюзия, а реальные события. Об этом писала Елена Бабичук, пережившая клиническую смерть. «Я в больнице, от боли разрывается все, менингит. Слышу, говорят, не спасти. Лежу в палате, без капельниц, рядом сидит подруга, но я ее уже практически не слышу. И чувствую, как от пяток внутри тела что-то уходит, поднимается все выше, и вот каменеет язык, и глаза просто закрылись. Веки упали. Я слышу звук, как колокол, все начинают суетиться, и вдруг как толчок, и я наверху. Разумный сгусток разумной энергии, смотрю вниз. Лежит тело, вокруг суета, разговоры о морге, я потом каждому в деталях рассказала, кто что делал. Наверху вижу свет, и я как бы вхожу в это пространство. Воздух там сладкий. Я наблюдала как бы сверху за всем происходящим. Меня вниз не опускали, лиц родственников не видела, но все это было в ярких красках, животные всех пород, озера, сопки. Как это было классно. Я очень просила оставить меня там, но голос со стороны дал мне понять, что мое время еще не настало. Мы приходим и уходим в строго назначенное время. Меня вернули обратно, я входила в тело, и первое, что у меня вырвалось: зачем я сюда вернулась? 5. Во время клинической смерти Ольга Леденева перенеслась из палаты в родительский дом, где увидела плачущую мать и убитого горем отца. А еще после того, как врачи вернули ее к жизни, она шокировала одного из медиков своим заявлением. Я увидела, что я лежу на операционном столе и смотрю на себя со стороны. Кругом суета, врачи, медсестры заводят мне сердце. Я вижу их, я слышу их, а они меня нет. И тут одна медсестра берет ампулу и, надламывая кончик, ранит себе палец, под ее перчаткой скапливается кровь. Потом наступает полная тьма. Вижу следующую картину. Моя кухня, за столом сидят мать с отцом, мама плачет, отец опрокидывает рюмку за рюмкой коньяка. Меня не видят. Снова темнота. Я открываю глаза, все вокруг в мониторах, трубки, я не чувствую тела, не могу пошевелиться. И тут вижу медсестру, ту самую, которая ампулой поранила палец. Я перевожу взгляд на руку и вижу забинтованный палец. Она говорит мне, что меня сбила машина, что я в больнице, скоро придут родители. Я спрашиваю: а ваш палец уже прошел? Вы же поранили его, когда ампулу вскрывали. Она, открыв рот, на мгновение потеряла дар речи. Оказалось, что прошло уже 5 дней. 6. Житель Тольятти Виктор после второго инфаркта пережил клиническую смерть, увидев неземной свет, и испытал чувство неописуемого блаженства. Было это в августе 2002 года. Второй инфаркт. Жена вызвала скорую, приехали быстро. Что они со мной делали, я не помню. Но в какой-то момент я видел все происходящее как бы сверху. Один из врачей склонился над своим чемоданчиком, подбирая, чтобы мне еще вколоть, а второй на кухне успокаивал мою плачущую жену, говоря ей, что надо быть готовой ко всему. Я потом пересказал ей, что он говорил, она подтвердила. Вокруг меня был какой-то неземной цвет, кажется, что-то бирюзовое и необъяснимое состояние блаженства, никакого страха. Мне было очень хорошо, легко. В состоянии клинической смерти я был около минуты. То, что я наблюдал за всем происходящим сверху и мог находиться одновременно и в комнате, и на кухне, это факт. В какой-то момент я даже пытался прочитать названия препаратов в чемоданчике, над которым склонился один из врачей. Возвращение обратно в свое тело я не помню. 7. Один любопытный случай произошел в Америке.
Дочь, пережившая клиническую смерть, выйдя из тела, нашла за много километров свою мать и передала ей информацию о себе. 1975 год, 12 апреля, утро, Марте стало плохо с сердцем. Когда карета скорой помощи доставила ее в больницу, Марта уже не дышала, а сопровождавший ее доктор не мог нащупать пульс. Она находилась в состоянии клинической смерти. Впоследствии Марта рассказывала, что стала свидетельницей всей процедуры своего воскрешения, наблюдая за действиями медиков из некой точки вне ее тела. Однако рассказ Марты имел и еще одну особенность. Она сильно беспокоилась о том, как больная мама воспримет сообщение о ее смерти. И только Марта успела подумать о матери, как тут же увидела ее сидящей в кресле рядом с кроватью в своем доме. Я находилась в палате реанимации и в то же время была у мамы в спальне. Было удивительным находиться в одно и то же время в двух местах, да еще и в настолько удаленных одно от другого. Но пространство казалось понятием, лишенным смысла. Я, находясь в своем новом теле, села на краю ее кровати и сказала: «Мама, у меня был сердечный приступ, я могу умереть, но я не хочу, чтобы ты волновалась. Я не против того, чтобы умереть», однако она не смотрела на меня. Как видно, она меня не услышала. «Мама», не переставала я шептать, — «это я, Марта. Мне необходимо поговорить с тобой». Я попыталась привлечь ее внимание, но тут фокус моего сознания возвратился в реанимационное отделение. И я оказалась вновь в своем теле. Позднее, придя в себя, Марта увидела у своей кровати мужа, дочь и брата, прилетевших из другого города. Как выяснилось, брату позвонила мать. У нее появилось странное ощущение, что с Мартой что-то произошло, и она попросила сына узнать, в чем дело. Позвонив, он узнал, что случилось, и первым же самолетом прилетел к сестре. Неужели Марта в действительности смогла преодолеть без физического тела расстояние, равное 2/3 протяженности Америки, и общалась со своей матерью? Мать рассказала, что она что-то почувствовала, то есть что-то не в порядке с дочерью, но не могла понять, что именно, и не представляет себе, как она узнала об этом. Марте в определенном смысле удалось добиться контакта с матерью и передать ей чувство беспокойства. 8. Во время клинической смерти пациенты часто совершают мгновенный перелет к своим родным, находящимся за десятки километров. Одна из таких людей — Людмила, которая силой мысли оказалась у себя дома. Как-то раз оперировали женщину. Повода умереть от операции у нее в принципе не было. Она даже не предупреждала мать и дочь о предстоящей процедуре, решив сообщить им обо всем позднее. Однако во время операции наступила клиническая смерть. Женщину удалось вернуть к жизни, и о своей кратковременной смерти она ничего не знала, а придя в себя, рассказала об удивительном сне. Ей, Людмиле, приснилось, что она вышла из тела, находится где-то сверху, видит свое тело, лежащее на операционном столе, докторов вокруг нее, и понимает, что она, скорее всего, умерла. Стало страшно за мать и за дочь. Подумав о родных, она неожиданно оказалась дома. Она увидела, что дочка примеряет перед зеркалом голубенькое платьице. Зашла соседка и сказала: «Люсеньке это понравилось бы». Люсенька – это она, находящаяся здесь и невидимая. Все спокойно, мирно дома, и вот она вновь в операционной. После выписки удивлению матери и дочери не было предела, когда она рассказала о соседке и о голубом платье, которое они готовили сюрпризом для Люсеньки. 9. Очень любопытен рассказ американца Бринкли, который был в состоянии клинической смерти 2 раза. В 1975 году в него ударила молния. Доктора сделали все возможное для того, чтобы его спасти, но он умер. Первое путешествие Бринкли в тонкий мир потрясает. Он видел там светящихся существ и хрустальные замки. Вот что, к примеру, произошло с ним при второй клинической смерти. Я вырвался из темноты на яркий свет в операционную и увидел 2 хирургов с 2 ассистентами, которые держали пари, смогу я выжить или нет.
Они рассматривали рентгеновский снимок моей грудной клетки, ожидая, пока меня подготовят к операции. Я видел себя с места, которое казалось в значительной степени выше потолка, и наблюдал, как мою руку прикрепляют к блестящей стальной скобе. Сестра смазала мое тело коричневым антисептиком и накрыла чистой простыней. Кто-то еще ввел мне какую-то жидкость в трубку. После хирург сделал скальпелем надрез. Ассистент передал ему инструмент, походивший на небольшую пилу, и он с другим хирургом производили какие-то манипуляции. После этого я смог непосредственно наблюдать собственное сердцебиение. Больше я ничего не видел, так как вновь оказался в темноте. Я услыхал звон колоколов, а потом открылся туннель. В конце туннеля меня встречало то же самое существо из света, что и в прошлый раз. Оно привлекло меня к себе, при этом расширившись, будто ангел, распростерший крылья. Свет этих излучений поглотил меня. 10. Этот случай произошел с Томасом Даудингом. Его рассказ «Физическая смерть» – ничто. Ее в действительности не надо бояться. Я замечательно помню, как все происходило. Я ждал в изгибе окопа, когда наступит мое время заступить на пост. Был замечательный вечер, у меня не было никакого предчувствия опасности, но неожиданно я услыхал вой снаряда. Где-то сзади прогремел взрыв. Я невольно присел на корточки, но было поздно. Что-то ударило так тяжело и сильно, в затылок. Я упал, пока падал, не заметил даже на мгновение никакой потери сознания, оказался снаружи самого себя. Спустя 5 секунд я стоял рядом со своим телом и помогал 2 моим товарищам нести его по траншеи в перевязочную. Они подумали, что я просто без сознания, но живой. Мое тело положили на носилки. Мне все время хотелось узнать, когда же я вновь окажусь внутри тела. Я расскажу, что я почувствовал. Это походило на то, как будто я тяжело и долго бежал, пока не взмок, не потерял дыхание и не скинул с себя одежду. Этой одеждой было мое раненое тело. Казалось, если бы я его не сбросил, то я бы мог задохнуться. Мое тело доставили вначале в перевязочную, а потом в морг. Я простоял возле своего тела всю ночь, но ни о чем не думал, попросту смотрел на него. Потом я потерял сознание и крепко уснул. 11. Этот случай произошел с офицером американской армии Томми Клэком в 1969 году в Южном Вьетнаме. Он наступил на мину. Сначала его подкинуло в воздух, после швырнуло на земь. На какой-то миг Томми удалось сесть, и он увидел, что очень сильно ранен. Клэк, опрокинувшись на спину, подумал, что умирает. Свет померк, пропали все ощущения, боли не было. Некоторое время спустя Томми очнулся. Он парил в воздухе и смотрел на свое тело. Солдаты положили его на носилки, накрыли с головой и понесли к вертолету. Клэк, наблюдая с высоты, понял, что его считают мертвым. И в этот миг сам осознал, что в действительности умер. Сопровождая свое тело в полевой госпиталь, Томми ощущал себя умиротворенным, даже счастливым. Спокойно смотрел, как на нем разрезают испачканную одежду, и внезапно снова оказался на поле боя. Все 13 парней, убитых за день, были тут. Клэк не увидел их тонких тел, но каким-то образом чувствовал, что они рядом, общался с ними. Солдаты были счастливы в новом мире и уговаривали его остаться. Томми чувствовал себя радостно и спокойно. Он не видел себя, ощущал себя просто формой, почти одной чистой мыслью. Со всех сторон лился яркий свет. Неожиданно Томми вновь очутился в госпитале, в операционной. Его оперировали. Доктора о чем-то переговаривались между собой. Тотчас же Клэк возвратился в тело. Не все так просто в нашем материальном мире. И убитый на войне человек не умирает. Он уходит. Уходит в чистый, светлый мир, где ему гораздо лучше, чем оставшимся на земле его родным и близким. 12. Пациент доктора Сейбома из США во время операции оказался в состоянии клинической смерти.
Он был с головой укрыт операционными простынями и физически не мог чего-то видеть и слышать. Впоследствии он описал свои переживания. Он видел в деталях операцию на своем собственном сердце. И рассказанное им полностью соответствовало тому, что происходило на самом деле. Я, вероятно, уснул. Я ничего не помню, как они перевезли меня из этой комнаты в операционную. А потом вдруг я увидел, что комната освещена, но не так ярко, как я ожидал. Мое сознание вернулось. Но они уже что-то сделали со мной. Моя голова и все тело были покрыты простынями. И тогда я неожиданно стал видеть то, что происходит. Я был на пару футов над моей головой. Я видел 2 врачей. Я мог бы нарисовать вам инструменты, которыми они работали. Они были из хорошей стали. Много инструментов. Доктора называли их зажимами. Я удивился, я думал, что будет много крови, а ее было очень мало. И сердце не такое, как я думал. Оно большое, шире сверху и узкое внизу, как континент Африка. Сверху оно розовое и желтое. А одна часть была темней, чем остальные, вместо того, чтобы все было одного цвета. Доктор находился с левой стороны, и у них был большой спор, нужно ли делать обвод или нет, и решили это не делать. У всех докторов, кроме одного, на ботинках были зеленые чехлы, а этот чудак был в белых ботинках, испачканных красным. Это было странно и, по-моему, антигигиенично. Описанный пациентом ход операции совпадал с записями в операционном журнале, сделанными другим стилем. 13. Пережившие клиническую смерть рассказывают, что видели свет в конце туннеля, прощались с родственниками, смотрели на свое тело со стороны и испытывали ощущение полета. Ученые не могут понять этого, ведь мозг практически в этом состоянии полностью прекращает свою работу вскоре после остановки сердца. Отсюда следует, что в состоянии клинической смерти человек в принципе ничего не может чувствовать или переживать. Но люди чувствуют. Анна поделилась своими откровениями. Моя клиническая смерть наступила во время беременности 8 января 1989 года. Около 22:00 у меня началось обильное кровотечение. Боли не было, только сильная слабость и озноб. Я поняла, что умираю. В операционной ко мне подключили разные приборы, и анестезиолог начал вслух зачитывать их показания. Вскоре я начала задыхаться и услышала слова врача: теряю контакт с пациенткой, не чувствую ее пульса, надо спасать ребенка. Голоса окружающих стали затихать, их лица расплывались, потом наступила темнота. Я снова очутилась в операционной. Но теперь мне стало хорошо и легко. Врачи суетились вокруг тела, лежащего на столе. Приблизилась к нему. Это лежала я. Мое раздвоение меня потрясло. И я даже могла парить в воздухе. Я подплыла к окну. На улице было темно, и вдруг меня охватила паника. Я почувствовала, что непременно должна привлечь к себе внимание врачей. Я стала кричать, что я уже выздоровела и что со мной, стой, больше не надо ничего делать. Но они меня не видели и не слышали. От напряжения я устала и, поднявшись выше, зависла в воздухе. Под потолком возник сияющий белый луч. Он опускался ко мне, не слепя и не обжигая. Я поняла, что луч зовет к себе, обещает освобождение от изоляции. Не раздумывая, направилась ему навстречу. Я передвигалась вдоль луча, будто к вершине невидимой горы, чувствуя себя в полной безопасности. Достигнув вершины, увидела чудесную страну, гармонию ярких и в то же время почти прозрачных красок, сверкавших вокруг. Это невозможно описать словами. Я во все глаза смотрела по сторонам, и все, что находилось вокруг, наполняло меня таким восхищением, что я крикнула: «Боже, какая красота! Я должна написать все это!» Меня охватило горячее желание возвратиться в мою прежнюю реальность и отобразить на картинах все, что здесь увидела. Подумав об этом, я снова очутилась в операционной. Но на этот раз смотрела на нее как бы со стороны, словно на экран кинотеатра.
И кино казалось черно-белым. Контраст с красочными пейзажами чудесной страны был разительным, и я решила снова перенестись туда. Чувство очарования и восхищения не проходило. А в голове то и дело возникал вопрос, так жива я или нет, и еще я опасалась, что если зайду слишком далеко в этот неведомый мир, то возврата уже не будет. И в то же время очень не хотелось расставаться с таким чудом. Мы приближались к огромному облаку розового тумана, мне захотелось оказаться внутри него. Но дух остановил меня. «Не лети туда, это опасно», – предостерег он. Мне вдруг стало тревожно, я почувствовала некую угрозу и решила вернуться в свое тело. И очутилась в длинном темном туннеле. Летела по нему одна, Пресвятого Духа рядом уже не было. Я открыла глаза. Увидела врачей, комнату с кроватями. На одной из них лежала я. Около меня стояли 4 в белых одеждах. Приподняв голову, я спросила, где я? И где же та прекрасная страна? Врачи переглянулись, один улыбнулся и погладил меня по голове. Мне стало стыдно за свой вопрос, ведь они наверняка подумали, что у меня не все в порядке с головой. Так я пережила клиническую смерть и пребывание вне собственного тела. Теперь я знаю, что те, кто прошел через подобное, не психически больные, а нормальные люди. Ничем не выделяясь на фоне остальных, они вернулись оттуда, познав такие чувства и переживания, которые не укладываются в общепринятые понятия и представления. И еще я знаю, что во время того путешествия приобрела больше знаний, осмыслила и поняла больше, чем за всю мою предыдущую жизнь. 14. Не все люди, пережившие клиническую смерть, видят свое тело. Артём рассказал, что как он ни старался, не мог лицезреть себя. Зато видел картины из своей прошлой жизни. Свое тело со стороны во время смерти не видел. И очень сожалею об этом. Сначала был просто резкий преломляющий свет, через секунды он пропал. Невозможно было дышать, я паниковал. Я понял, что умер. Никакого умиротворения не было. Только паника. Потом необходимость дышать будто бы пропала, и эта паника начала проходить. После начались какие-то странные воспоминания о том, что вроде бы раньше было, но немного видоизмененные. Что-то вроде ощущения, что это было, но не совсем с тобой. Как будто я летел вниз по какому-то пространству и смотрел слайды. Все это вызывало эффект дежавю. В конце концов снова вернулось ощущение невозможности дышать, горло чем-то сжимало. Потом стал ощущать, будто бы я расширяюсь. После уже открыл глаза, в рот было что-то вставлено, суетились реаниматологи. Сильно тошнило, болела голова. Ощущения от оживления были крайне неприятные. В состоянии клинической смерти был около 6 минут. 15. О своем любопытном опыте клинической смерти нам рассказал Александр. Когда его откачивали врачи, он оказался вдруг на стадионе, где умершие родственники смотрели, как медики борются за его жизнь. Я пережил состояние клинической смерти, когда учился в Рязанском десантном училище. Мой взвод участвовал в соревнованиях разведывательных групп. Это 3-дневный марафон на выживание с запредельными физическими нагрузками, который заканчивается 10-километровым марш-броском в полной выкладке. К этому последнему этапу я подошел не в лучшей форме, накануне распорол стопу какой-то корягой при переправе через реку. Мы были постоянно в движении, нога сильно болела, повязка слетала, кровотечение возобновлялось, меня лихорадило. Но я пробежал почти все 10 километров, причем как это сделал, до сих пор не понимаю, да и плохо помню. За несколько сот метров до финиша я отключился, и меня принесли туда товарищи на руках. Врач поставил диагноз «острая сердечная недостаточность» и начал меня оживлять. О том периоде, когда я находился в состоянии клинической смерти, у меня такие воспоминания, я не только слышал, что говорили окружающие, но и наблюдал со стороны за происходившим.
Я видел, как мне что-то вкололи в область сердца, видел, как для моего оживления использовали дефибриллятор. Причем в моем сознании картинка была такой: мое тело и врачи находятся на поле стадиона, а на трибунах сидят мои близкие и наблюдают за происходившим. Кроме того, мне казалось, что я могу контролировать процесс реанимации. Был момент, когда мне надоело валяться, и я тут же услышал, как врач сказал, что у меня появился пульс. Потом подумал, вот сейчас будет общее построение, все будут напрягаться, а я вот всех обманул и могу полежать, и врач закричал, что у меня опять остановилось сердце. В конце концов я решил вернуться. Добавлю, что не испытывал страха, когда смотрел, как меня оживляют, и вообще не относился к этой ситуации как к вопросу жизни и смерти. Мне казалось, что все в порядке, жизнь идет своим чередом. 16. Во время боев в Афганистане взвод Вилли Мельникова попал под минометный обстрел. Он один из 30 остался жив, но был тяжело контужен. 25 минут находился без сознания, около 8 минут его сердце не работало. В каких мирах он побывал? Что почувствовал? Никаких ангелов и чертей Вилли Мельников не видел. Все было настолько фантастично, что сложно описать. Я двигался в толще бездонно, бескрайней какой-то сути, материи, сравнимой с Солярисом Станислава Лема. И вот внутри этого Соляриса я передвигался, сохраняя себя как такового, но в то же время ощущал себя частью всего этого. И слышал какие-то языки, неслыханные мной до того. Не то чтобы они слышались, исходили оттуда, они именно жили там, и я имел возможность дышать ими. Он продолжал путешествие и добрался до насыпи невообразимой высоты. За ней простиралось пространство неописуемой глубины. Был велик соблазн сорваться вниз, но Вилли удержался. Здесь он встретил странных существ, которые постоянно видоизменялись. Это был некий симбиоз растительной, животной, архитектурной и, может быть, какой-то еще полевой формы жизни. И благожелательство, и приветливость, такое доброе приглашательство, которое исходило от этих существ. Как и многие другие люди, оказавшиеся в состоянии клинической смерти, Вилли Мельников не хотел возвращаться. Однако, вернувшись, 23-летний парень понял, что стал другим человеком. Вилли Мельникова уже нет в живых, он ушел в тот дивный мир в 2016 году. Он говорил на 140 языках, в том числе исчезнувших. До того, как пережил клиническую смерть, он знал 7. Полиглотом он стал не в одночасье. Признавался, что всегда любил изучать иностранную речь. Но очень удивился, когда в первые послевоенные годы необъяснимым образом вспомнил 5 мертвых языков. Удивительно, что ко мне пришли довольно экзотические языки коренных обитателей Филиппин и индейцев обеих Америк. Но остаются еще 2, которые я до сих пор не идентифицировал. Я могу на них говорить, писать, думать, но что они такое и откуда, я не знаю до сих пор, говорил Вилли Мельников. 17. Рассказы людей о видениях в момент клинической смерти шокировали ученых. Исследователи в Израиле попытались объяснить, как работает мозг перед смертью. Для этого они собрали рассказы пациентов, переживших клиническую смерть, а также приобретших околосмертный опыт в угрожающих жизни ситуациях, таких как теракты, природные катастрофы, перестрелки и автоаварии. Люди говорили, что в моменты между жизнью и смертью время как бы застывает или растягивается. За мгновения, в которые переворачивались автомашины, пострадавшие успевали просмотреть несколько видений, напоминающих кинофильм об их жизненном пути. У переживших клиническую смерть был и другой опыт. Пациентам казалось, что они могут вселиться в людей, которых видят, и почувствовать чужие эмоции. 18. Анжела Культишова, покинув тело, даже не захотела возвращаться в мир живых. Так ей было хорошо. Меня во время операции погружали в наркоз. Я видела тоннель, белый свет в конце него. Меня с трудом в чувство привели, резко упало давление и пульс.
Я слышала голос испуганной операционной сестры, она просила, чтобы я очнулась. Вводили какие-то препараты, и лишь потом я пришла в себя. Но в момент моего путешествия мне было очень хорошо, легко и приятно, что не очень-то хотелось и возвращаться. Так что, наверное, смерть не так уж и страшна. 19. Мой папа от сильной боли закрыл глаза, мы поняли, что он умер, скорая была бессильна. Я почему-то стала закрывать все двери в квартире, форточки, подбежала к нему и стала бить его по щекам, говоря: «Папочка, не умирайте, откройте глаза», и продолжала бить его по щекам. Прошло несколько минут, и он открыл глаза и чуть позже рассказал: «Мне стало так больно, и моя душа поднялась под потолок. Было совершенно темно, я стал летать и искать двери, чтобы вылететь из комнаты, и не нашел выхода, я все слышал. Как меня били по щекам, причитали, плакали, слышал разговоры врачей, как они собирают свои инструменты и аппаратуру. И от безысходности я медленно опустился в свое тело и открыл глаза». Вот такая история произошла с папой. После этого случая он прожил ровно 40 дней. 20. Я это прошла, когда была в коме, я видела всех и себя. Это было 8 лет назад. Но факт в том, что ко мне подошел мой папа покойный и толкнул в тоннель, в котором ярко горел свет, и сказал мне, что я должна делать детям то, что он не успел сделать нам. Я теперь живу и стараюсь всех любить. 21. Я тоже выходил из тела. Это случилось в 1994 году. Мне тогда было 24. Видел себя со стороны реально. От испуга сначала кричал. Никто не слышал, хотя рядом спали еще 3 человека. Душа она легкая, мне показалось, если подует ветер, я улечу. Решил вернуться в тело, но были сомнения, как войти. Тихонечко нагнулся, обратно постарался лечь на тело, и получилось. Я резко встал, но ощущение, как будто я поднимаю большую тяжесть, это мое тело. Теперь я знаю, тело – это сосуд, а душа она отдельно. Почему это со мной случилось, не знаю, я просто спал. Может, я подумал о маме, что с ней случится, если она узнает, что я умер в дороге. С тех пор я наблюдаю за жизнью, за людьми и думаю, зачем ссорятся, бьют, унижают, воруют, создают друг другу проблемы. Это же просто пшик. Люди в шоке, когда я говорю правду и любезно общаюсь с ними. Нам всем надо научиться возлюбить ближнего, хотя бы стараться делать добро. Всем, кто не выходил из тела, желаю, чтобы это случилось через 100 лет. 22. Очень впечатляюще. К тому же со мной тоже произошло однажды нечто похожее. Я болела, мне было очень плохо, и вдруг я увидела комнату и себя как будто сверху, видела мужа и дочку, которой было 11 месяцев, она только научилась ходить, она плакала. И тут у меня мелькает мысль: мне нельзя сейчас умирать, у меня дочка еще маленькая, я не могу ее оставить. И после этого я открыла глаза и долго не могла понять, что это было. Но после этого я вылечилась, все хорошо. У меня уже 2 взрослые дочки. И я, бывает, вспоминаю тот случай и верю, что Бог разрешил мне еще пожить на свете, за что Его часто благодарю. Я еще долго буду думать об этом. 23. Дедушка умер у меня на руках. Всю ночь мы были рядом. Врач скорой сказал, что он ее не переживет. Я сидела и разговаривала с ним, читала, видела, как ему было плохо, но понимала, что он держится на этой земле только потому, что я рядом. Рано утром мне нужно было отойти к сыну, отвезти его в садик, он ночевал у брата моего, жили в соседних дворах. И в эти 10 минут дедушка ушел. Я прибежала, делала укол, но было бесполезно. А после, когда я вернулась домой и, обессиленная от переживаний и бессонных ночей, уснула, вернее отключилась, мне приснился дедушка. Я чувствовала физически его энергетику. Он как в детстве прижался своим лбом к моему и весело сказал, что у него все хорошо. Я, испугавшись, проснулась. А когда умирал мой второй дедушка, я была в другом городе в институте и почувствовала момент его смерти.
Оборвала разговор с друзьями на полуслове, сказав, что у меня умер дедушка. Все были в шоке. А я не знаю как, но почувствовала это. После позвонила мама и сообщила об этом. А после смерти папы мы и все родные ощущали такую энергетику любви. Она окутывала, наполняла каждую клеточку, словно папа нас всех обнял крепко-крепко. Есть что-то такое, что нами не познано полностью, но оно существует на самом деле. 24. Мой муж, покойный, за год до смерти он тяжело болел, онкология, заболевание сердца, во сне улетал по трубе в дивный, красивый сад. Однажды он мне так рассказывал. Гуляя в саду по дорожкам, как и все там присутствующие люди, он встречал знакомых ему умерших людей, а именно соседа и друга. Сосед спрашивал о его семье, о жене, о детях. Мой муж начинал рассказывать ему о его семье, а сосед перебил мужа и сказал: «Да мы все здесь знаем, видим». И начал рассказывать сам о жизни членов его семьи, живущих на земле. Потом мой муж начал искать моего отца, покойного, но не нашел его. А потом голос ему сказал, что надо возвращаться, а сюда ему еще рано. Муж проснулся в не очень хорошем настроении и по моему нежному настоянию рассказал, что с ним произошло ночью. И сказал, что покойных надо одевать красиво, кого в чем хоронят, в том они и гуляют там по красивому саду. 25. Когда я училась в ПТУ, наш мастер рассказывал, что в молодости пережил клиническую смерть после ДТП. Говорил, что тоже видел все, что находилось в палате и себя сверху, а потом был полет по темному тоннелю, в конце которого был белый свет. И вот когда он долетел до самого конца этого тоннеля, увидел свою умершую бабушку. Она ему улыбнулась и сказала: «Саша, тебе еще рано сюда». И после этого он пришел в себя. 26. Когда моя мама умерла, на второй день мне приснился сон, который описать невозможно. Мне во сне кто-то сказал: «Иди за мной». Я был не человек, а некий сгусток энергии, и меня словно за руку взяла, как я чувствовал, мама. И мы полетели через туннель, не сильно яркий и не прямой, а извилистый. Я чувствовал спокойствие, умиротворенность. Мы вылетели из туннеля и оказались на вершине некой как будто горы, и мне без слов говорит мама, хотя я ее не вижу, но слышу и понимаю, что это она. Говорит: «Смотри». Я смотрю и вижу неземную красоту, зелень, горы, облака и красивые реки, очень красивый вид. И чувствую счастье. А мы высоко-высоко, и я понимаю, что стою уже в своем теле, и стою, как бы объяснить, над пропастью, что ли, и внизу красота неземная. Я говорю: «А что будет, если я упаду?» И мне опять же в голове голос: «Проснешься». И я проснулся. И понял, что мама мне показала, где она сейчас и что ей хорошо. И это не выдумка, я реально видел, словно был там, и видел красоты. Хоть я и чувствовал, как мама счастлива там, мне захотелось домой, и я проснулся. 27. Мужчина долгое время находился в коме в отделении интенсивной терапии. Месяцами его жизнь поддерживали только медицинские аппараты. Каждый день больного навещала жена. Она подолгу сидела у кровати, с каждым часом теряя надежду на возвращение супруга. Люди, у которых в той же клинике лежали родные, поддерживали женщину. Среди неравнодушных очевидцев была семья, которая на днях пережила смерть дедушки. Пожилому мужчине неудачно ампутировали ногу, в рану попала инфекция, за которой последовало заражение крови. Даже после кончины старика его дочь оставалась в отделении, чтобы помочь отчаявшейся женщине. В один день случилось чудо, ее муж наконец очнулся. Поправившись, он рассказал, что в коме видел странные сны, будто прогуливался по коридорам, а рядом с ним шел какой-то парень, у которого не было одной ноги. Он повернулся и сказал мужчине: «Твое время уходить еще не пришло». 28. Мальчик, чей отец, страдавший диабетом, однажды съел что-то не то. Ошибка могла стоить мужчине жизни. С жуткими болями в животе, обезвоживанием и без сознания его доставили в больницу.
Однако случай закончился хэппи-эндом, благодаря усилиям врачей пациента удалось спасти. После пробуждения от наркоза мужчина в красках описал свои видения. Белая вспышка, а потом темнота. На минуту он почувствовал, что погружается в глубокий, но теплый бассейн, а вода заполняет каждую клеточку тела, вплоть до костей. Возникло необъяснимое чувство умиротворения и счастья, заботы, проблемы, переживания внезапно исчезли. Иллюзию разрушили раздражающие крики хирурга «Вернись, не уходи». Тогда мужчина понял, что умирает, и решил ухватиться за жизнь. Пока он боролся, чувствовал, как его вытесняют из тепла в холодное помещение, находясь в котором его преследуют боль, беспокойство и сильная ностальгия по тому, что он только что ощутил. Очнувшись, мужчина плакал. 29. Во время родов девушке пришлось пережить экстренное кесарево сечение. Операция проходила в штатном режиме, под наркозом. Никто из медперсонала и подумать не мог, что сердце беременной не выдержит и внезапно остановится. Однако несчастье произошло. Пока пациентку пытались привести в чувство, ей казалось, что она теряет вес, что превращается в материю другого уровня, в сгусток энергии. Девушка то ли двигалась, то ли плыла по бесконечному лабиринту с мягкими на ощупь, светящимися стенами. За ними изредка мелькали образы и слышались знакомые голоса. Звуки, доносившиеся издалека, пытались успокоить. Но смириться с приближающейся смертью, по словам пострадавшей, было невозможно. Оставалось ощущение, что все скоро станет незначительным, потеряется. К девушке пришло осознание, что она так и не увидит, как вырастут ее дети. Голоса продолжали звать по имени. В них девушка узнала мать и мужа. Они настойчиво просили назвать имя, спрашивали дату, время. Сказать что-то внятное у девушки не получалось. Она не могла открыть глаза, потому что слепил яркий свет. На ее неразборчивые просьбы задернуть шторы родственники отвечали, что никакого окна в палате нет. Врачам удалось вернуть девушку к жизни и спасти ее ребенка. В комнате действительно не было окон, только дверь и глухие стены. 30. Светлана, 58 лет, художник-оформитель. Мне не было и 30, когда я пережила опыт загробной жизни. За плечами неудачный брак, болезненный развод и новая любовь, закончившаяся предательством. Я была обижена на весь мир. В соседней комнате спали дети, и я оставила дверь в квартиру открытой, чтобы утром их могли забрать мои родители. Но неожиданно зашла соседка и, поняв, что произошло, вызвала скорую. У меня перед глазами все плыло, затем я потеряла сознание. Меня отвезли в реанимацию. А потом появился свет, белый-белый, какого на земле не существует. Я услышала спокойный мужской голос, который сказал: «Вставай и иди домой. У тебя все хорошо, верь мне», и свет пропал. На следующее утро меня перевели в обычную палату. Я так поверила голосу, что после сдачи анализов решила отправиться домой, так и пришла, в халате и тапочках. Родители очень удивились, увидев меня спящей в кровати. С тех пор я много спала и думала о том, что произошло. Я начала писать музыку, не зная нот, и стихи, будто под диктовку, стала уверенной, больше не давала себя в обиду. И перестала паниковать. Упал ребенок? Спокойно, сейчас поднимем. Обокрали квартиру? Решим и эту проблему. Тот голос не покидал меня: «У тебя все хорошо. Верь мне». И я верила. Стала дизайнером интерьеров, лучшим в городе, где тогда жила. Шила на заказ одежду и обувь, сейчас выращиваю цветы. У меня 3 детей и 3 внуков. Я поняла, что должна поддерживать тех, кто в этом нуждается, делиться энергией, дарить добро и любовь. Если я кому-то помогла, значит, моя миссия на Земле выполнена. Я верю, что внутри каждого из нас частичка большой души, которую надо беречь и взращивать. Я не представляла, что моя жизнь так изменится, ведь я надеялась исчезнуть.
Но теперь понимаю, что та ситуация была дана мне, чтобы искоренить злость и обиду в сердце. 31. Алексей, 42 года, барбер. Вскоре после возвращения из армии я заболел. Температурил 2 дня, думал грипп, но однажды просто упал в дверном проеме. Начался приступ, похожий на эпилептический. Скорая приехала быстро. Меня везли на каталке, лампы мелькали над головой, сознание то включалось, то выключалось, а потом пропало совсем. Сердце остановилось. Я смотрел на себя как будто со стороны. Не было ни боли, ни страха. Я думал, это сон. Я был окружен любовью, мир, яркий и солнечный, как в детстве. Никакого желания возвращаться не было, но меня вернули. В коме я пробыл неделю. Еще немного и остался бы овощем, но меня постоянно звала мама, которая не отходила от кровати ни на шаг. За время, которое я провел в больнице, в нашей палате произошло несколько смертей, но меня это не пугало. Я был уверен, что буду жить. Вскоре после выписки я женился. Появились дети, сейчас их 6, старшему 19. Денег не было, я брался за любую работу, подметал дворы. На последние деньги пошел учиться на парикмахера и стал мастером, Бог помог. В храм меня тянуло с детства, я любил разглядывать иконы, ощущал себя там спокойно. Но я не понимал призыва. А после того, что произошло, понял. Почему это случилось со мной? Не ценил жизнь. Прожигал ее в наслаждениях, грехов на мне тогда было столько, что сразу бы в ад отправился. Я не понимал, как короток наш земной путь. Но Бог дал мне шанс покаяться, осознанно и искренне заглянуть внутрь себя. Даже грешить стало боязно, чтобы его не расстраивать. Он помог тогда, когда никто не мог. И я никогда от него не отрекусь. Мой смысл жизни теперь – нести добро окружающим и быть благодарным Богу за то, что Он для меня сделал. Чтобы в конце мне было с чем к Нему прийти. Потому что Он спросит, как я прожил эту жизнь. А я отвечу, в благодарности и любви к тебе и к ближнему. 32. Анастасия, 32 года, аналитик. 2 года назад я забеременела. Это была 3-я беременность, поэтому, когда заболел живот, я сразу поняла, что-то идет не так. Позвонила мужу, попросила отвезти к врачу. Когда мы подъехали к больнице, боль была нестерпимой. Я хотела что-то сказать, но не успела. Боль в одно мгновение утихла, я перенеслась в другую реальность. Это было полное освобождение, меня поглотило чувство счастья, умиротворения и неземной любви. Боли я не чувствовала, ни физической, ни эмоциональной. Не было ни мужа, ни детей. Я по-прежнему любила их, но это было неважно, не существовало ни машин, ни квартир, все будто растворилось. Я осталась одна, наедине со своей душой и с тем опытом, который обрела за время жизни. Потом я оказалась в длинном коридоре, но яркого света там не было. Рядом со мной шли 6 мужчин в костюмах. Я была так увлечена разговором с ними, что сначала не поняла, меня зовут. Громко, что есть мочи. И решила открыть глаза. «Что ты кричишь?» – первое, что я спросила у Белого от страха мужа. Он ответил, что видел, как я умираю. Это было внутреннее кровоизлияние из-за внематочной беременности. Ко мне сразу вернулась боль. А вместе с ней пришло понимание, насколько иллюзорна наша жизнь. Что важен только опыт, с которым мы остаемся в конце. Как проживаем свою жизнь в любви, гармонии и служении людям. Или негативе и злобе? После произошедшего я полностью пересмотрела свои ценности и взгляд на мир. Я больше не боюсь смерти, она совсем не страшная, а прекрасная. Я поняла, что главное – жить в любви к себе и близким, делать добро или, по крайней мере, иметь это намерение. Чтобы в момент ухода не остаться с чувством, будто жизнь прожита бесполезно, в несчастье, вражде и зависти. Скандалы и ссоры я исключила навсегда, теперь любые испытания приводят меня в состояние благости. 33.
Роман. Несколько лет назад мне поставили диагноз гипертония и положили в больницу. Лечение было мутным и состояло из уколов, систем и разнообразных анализов, вторую же половину дня делать было особо нечего. В 4-местной палате нас было 2, врачи говорят, что летом вообще обычно пациентов меньше. Я познакомился с коллегой по несчастью, и оказалось, что у нас с ним много общего, почти ровесники. Оба любим ковырять электронику, я менеджер, а он снабженец, в общем, поговорить было о чем. Беда пришла внезапно. Как он мне потом рассказывал, ты говорил, потом замолчал, глаза стеклянные, сделал 3-4 шага и упал. Очнулся я через 3 дня в интенсивной терапии. Что я помню? Да ничего. Вообще ничего. Очнулся, очень удивившись, всюду трубки, пикает что-то. Мне сказали, что мне повезло, что все было в больнице, сердце не билось 3 минуты примерно. Оправился я быстро, за месяц. Живу обычной жизнью, слежу за здоровьем. Но я не видел ни ангелов, ни туннеля, ни света. Вообще ничего. Мой личный вывод – вранье это все. Умер, и ничего дальше нет. 34. Жительница Техаса, 53-летняя Триша Баркер пережила клиническую смерть, которая длилась 2,5 минуты. Женщина утверждает, что увидела загробный мир, который представился ей в виде красивого пастбища. По словам Баркер, когда ей был 21 год, она попала в серьезную автомобильную аварию. С переломами и множественными внутренними травмами ее доставили в больницу, где из-за отсутствия страховки ей пришлось ожидать операцию 17 часов. Позже врачи сообщили ей, что на операционном столе у нее произошла остановка сердца длительностью 2,5 минуты. Баркер заявила, что в тот момент ощутила, как покидает собственное тело, и увидела происходящее в операционной сверху. При этом она не чувствовала боли, а лишь полный покой. Она отметила, что осознавала все, что происходило в помещении, и даже слышала песню Элвиса Пресли по радио «Я увидела светлых существ позади хирургов». Они состояли из серебристо-белого, золотого, желтого и синего цветов, рассказала женщина. Баркер сообщила, что эти существа обладали невероятным интеллектом и общались телепатически. По ее воспоминаниям, они направляли свет через спины врачей в их руки, и этот свет освещал все ее тело. Находясь в состоянии клинической смерти, Баркер смогла проходить сквозь стены, а затем оказалась на красивом зеленом пастбище, где встретила своего покойного деда. Далее она увидела Бога, которого описала как ничто иное, как чистая любовь. По ее словам, Бог сообщил ей, что ее призвание – стать учителем. После возвращения к жизни Баркер полностью изменила свою карьеру. Она оставила юридическую специальность и стала работать преподавателем. 35. Жительница Лондона Стелла Ральфини рассказала, что в юности пережила остановку сердца, и в это время у нее были видения, будто она попала в загробный мир. Ральфини тогда было 16 лет. Автомобиль, в котором она ехала, врезался в столб. У девушки сердце остановилось на 4 минуты. Я не летела по тоннелю. Вместо этого я увидела, как вся моя жизнь пронеслась перед глазами очень быстро, с множеством прекрасных воспоминаний. Я в разном возрасте с родителями и другими людьми, рассказала она об ощущениях во время клинической смерти. Потом Ральфини увидела место аварии, будто находится сверху, в том числе свое тело, лежащее в неестественной позе, и то, как кто-то делает ей непрямой массаж сердца. Девушка сильно не хотела умирать в таком юном возрасте и постоянно повторяла, что хочет вернуться в тело. Вскоре она очнулась. Я просто вернулась в свое тело. Это самая странная вещь, которая со мной происходила, заявила британка. 36. Меня зовут Аргирис Митцес. Я поделюсь с вами тем, что я пережил во время клинической смерти. Скорее всего, некоторые из вас посмеются надо мной. Но если хотя бы 1 из 100 поверит тому, что я расскажу, это тоже будет неплохо. Может быть, хоть одна душа спасется.
Если некоторые усомнятся и скажут, что я преувеличиваю, то я могу показать им документы из больницы, доказывающие правдивость моих слов. Я был человеком, который вел неправильный образ жизни. По ночам я работал в баре и, не переставая, сквернословил и хулил Господа и Матерь Божию. Для меня не было ничего святого. Однажды у меня начался сердечный приступ, и я попал в больницу. Там работает мой знакомый врач Масхарас Ламбрас, он заведующий отделением гемодинамики. Мы решили сделать коронарографию, чтобы понять, что происходит. Даже находясь там, в больнице, я продолжал страшно ругаться и поносить Господа Иисуса Христа и Богородицу. Какие слова я говорил, просто страшно вспомнить. Получив результаты коронарографии, врачи приняли решение сделать мне операцию на сердце. Началась операция, я был под местным наркозом, и в какой-то момент я отключился. Я оказался в каком-то другом месте, в полной темноте. Вокруг меня были души людей, которые звали на помощь и просили о помиловании. Кругом стоял страшный смрад. Кто-то больно ударил меня, и я почувствовал сильный ожог. Чтобы вы хоть немного прочувствовали мои ощущения, представьте, что вы оказались в комнате, где выключен свет. Вы не можете дышать, а в ушах стоят крики и стоны. Раздаются голоса: «Помилуй нас, спаси нас, забери нас отсюда». Тогда-то я понял, что нахожусь в аду. Я ощущал себя той же личностью, что и прежде, но у меня не было тела. Я наклонил голову вниз, чтобы оглядеть себя, но ничего не увидел. В какой-то момент передо мной появились красные горящие глаза, они смотрели прямо на меня. Потом я услышал властный и громкий голос: «Наконец-то ты пришел, я ждал тебя». Потом он начал сильно бить меня и жечь огнем. Боль была невероятная. Находясь в столь бедственном положении, я стал приходить в отчаяние и впервые за 48 лет обратился к Богу с молитвой. Я закричал: «Господи, помоги мне! Я в Тебя верю! Забери меня отсюда!» И тут я увидел, что наверху появился свет. Этот свет приближался ко мне, надежда затеплилась в моей душе, и я укрепился духом. Тьма, окружавшая меня, рассеялась, и я увидел перед собой юношу со светлыми волосами, светлой бородкой и зелеными глазами. Он положил мне руку на голову и сказал: «Не бойся, я здесь». После этого я открыл глаза и снова очутился в операционной. Мое лицо было накрыто простыней. 3 минуты назад у меня перестало биться сердце, и врачи обсуждали, как сообщить моей жене, что я умер. Я сбросил с лица простыню и сказал: «Куда вы идете, ребята? Я здесь, я живой». Мой врач Костас со своим помощником Георгием подбежали ко мне, не говоря ни слова, сделали мне укол и продолжили операцию. Они не могли поверить своим глазам. Затем меня перевели в реанимацию. Когда в палату зашел врач, он сказал: «Ты знаешь, что пережил клиническую смерть?» Я ответил: «Не знаю, был ли я мертв, но что я уходил куда-то, это точно». Я знаю, что мой рассказ может показаться вам невероятным, но я говорю вам правду от всей души. Я все это пережил на самом деле. Я совершил в своей жизни множество грехов, и сегодня я жив только по милости Божией. То, что я пережил в аду, преследует меня как кошмарный сон. Иногда ночью я вскакиваю с кровати от ужаса. Эти голоса до сих пор звучат в моей голове. Я не боюсь смерти, но боюсь попасть в ад. Не приведи, Господи, оказаться там снова. Да пощадит и помилует всех нас Господь. 37. Юрий Бурков, майор запаса, не любит вспоминать о прошлом. Его историю рассказала жена Людмила. Юра упал с большой высоты, сломал позвоночник и получил черепно-мозговую травму. Потерял сознание. После остановки сердца он долго лежал в коме. Я пребывала в ужасном стрессе. Во время одного из посещений больницы потеряла ключи. А муж, придя наконец в сознание, первым делом спросил: «Ты нашла ключи?» Я испуганно замотала головой. «Они лежат под лестницей», — сказал он. Лишь много лет спустя он признался мне: «Пока был в коме, видел каждый мой шаг и слышал каждое слово.
Причем как бы далеко от него я ни находилась. Он летал в виде облачка, в том числе и туда, где живут его умершие родители и брат. Мать уговаривала сына вернуться, а брат объяснил, что все они живы, только больше не имеют тел. Спустя годы, сидя у постели тяжело болевшего сына, он успокаивал супругу: «Людочка, не плачь, я точно знаю, что сейчас он не уйдет. Еще год побудет с нами». А через год на поминках умершего сына вразумлял жену: «Он не умер, а только раньше нас с тобой переселился в другой мир. Поверь мне, ведь я там был». 38. Пока врачи пытались меня откачать, я наблюдала интересную вещь: яркий белый свет, такого на земле-то и нет. И длинный коридор. И вот я как будто жду, чтобы в этот коридор войти. Но тут врачи реанимировали меня. За это время почувствовала, что там очень здорово. Даже уходить не хотелось. Это воспоминания 19-летней Анны, пережившей клиническую смерть. Такие истории в изобилии можно найти на интернет-форумах, где обсуждается тема жизни после смерти. 39. Алекс Лэнг провела 16 дней в искусственной коме. Быть в коме ужасно. С того момента прошло 3 года, но я до сих пор ощущаю отголоски тех кошмаров. Мозг пытается хоть как-то осмыслить те скудные сигналы, которые он получает, звуки работающих приборов, поддерживающих жизнеобеспечение, голоса, ощущения. Во время комы я слышала голоса и пыталась понять, что именно они говорят. Эти голоса часто становились частью моих снов. Сны постоянно повторялись, и я не могла избежать их, не могла проснуться, не могла осмыслить. Мне казалось, что мой муж ушел к другой женщине, прихватив наших детей, а кроме того он задумал убить меня. Надо ли говорить, что этот святой человек провел 3 недели около моей постели в больнице? Самое лучшее, что было в моей коме, это слова врача: «Мадам Лэнг, вы в больнице. Ваши сны не настоящие. Вы в палате интенсивной терапии». 40. Дев Севгупта впал в 2-дневную кому после операции. После масштабной операции, которая потребовалась после автокатастрофы, мое тело не справилось со стрессом, и я впал в кому. Сначала было приятно. Мой мозг продемонстрировал мне красивые забытые воспоминания, я начал пересматривать их в хронологическом порядке с момента моего рождения. Я смотрел будто со стороны. Увидел собственное рождение, свой первый день в школе, услышал свое первое слово и всякие другие вещи, которые я и не помнил в обычном состоянии. Когда я дошел до событий, приведших к операции, передо мной пронеслись последние 2 секунды. Эти воспоминания будто сопровождались той самой болью, которую я испытал в момент столкновения с автомобилем. Я испытывал их снова и снова, опять и опять. Ощущение времени изменилось. То, что показалось мне годами постоянной боли, оказалось всего 2 днями. 41. Квентин Андерсон был в коме после алкогольного отравления. Что ощущает человек в коме? Совсем ничего. Я только что находился в своей комнате в общежитии, а спустя момент обнаружил себя на больничной койке, окруженный родственниками и друзьями. Некоторые из них, кстати, пролетели полстраны ради меня. Все произошло в один момент, и это очень страшно. Люди говорят, что они боролись за свою жизнь, пока находились в коме, но вот я даже и не знал, что я в ней нахожусь. У меня нет абсолютно никаких воспоминаний. Может быть, алкоголь сыграл свою роль, не знаю. Я столько выпил, что даже после выхода из комы был пьян. Я спал и не видел никаких снов. Моя девушка рассказала, что пела мне, но я не слышал. Окружающие разговаривали со мной, но я не знал об этом. Мне показалось, что я просто заснул на мгновение, на самом же деле я очнулся через несколько дней. 42. Мурат Моррисон пострадал в аварии вертолета и впал в кому на 3 дня. Я помню вспышки света, которые ослепляли меня. Мне кажется, что это были специальные фонарики, которые врачи и медсестры использовали, чтобы выяснить, реагируют ли мои зрачки на свет. Помню, что с меня сняли всю одежду,
и нарядили в больничную рубашку, на это я смотрел будто со стороны. Я летал. Я был невесом и ни о чем не беспокоился. Мог отправиться в любое место, делать что угодно. Больше всего мне хотелось попасть домой и обнять сына. 43. Тейлор Кларк попал в автокатастрофу в 14 лет. Мне уже за 30, но околосмертный опыт, который я ощутил в 14 лет, я до сих пор помню очень живо. Я был в машине, попавшей в аварию, и оказался тем невезучим, который серьезно пострадал, остальные выбрались с парой царапин. Помню, как приехали врачи, помню острую боль, которую я ощутил в момент удара. Во время аварии погрузился в темноту, но при этом отлично все слышал: крики друзей, скрежет поврежденного металла. Вдруг зрение ко мне вернулось, я увидел все так четко, будто это был режим Full HD. Я же находился не в машине, а где-то в другом месте. Абсолютно нереальном. Оно было столь восхитительным, что у меня не хватает слов описать его. Я пытался рассказывать о нем разным людям, но все они говорили, что я преувеличиваю. Я пытался нарисовать это место, так как помнил его в мельчайших деталях, даже искал его в Гугле и обсуждал с людьми, пережившими то же, что и я. Никто никогда не сталкивался с чем-то подобным. Я ощущал переполнявшую меня эйфорию. Мне казалось, что нахожусь в полном сознании и отчетливо вижу все вокруг. Я не думал о родителях, своей жизни, не боялся чего-либо и не испытывал каких-либо негативных эмоций. Мне было чудо как хорошо. Еще спустя мгновение я вернулся в ужасное место аварии и услышал голос моей подруги, которая кричала: «Открой глаза». Другие голоса рядом кричали то же самое. Я пытался сказать им что-то, но не мог. Я никогда не был религиозен, но этот опыт – единственное, что заставляет меня считать, что после смерти действительно что-то может быть. 44. Смерти нет, но есть продолжение. Поделюсь историей. Много лет назад я перенес клиническую смерть. Была сложная операция, в процессе которой произошла крупная кровопотеря, клиническая смерть. Мне врачи не говорили, сколько я был мертв, на тот момент мне было 17 лет. Опишу то, что я видел. Прошло много лет, но я помню так четко, словно это было час назад. Я оказался в тоннеле, состоящем из светлых колец. Их свет был мягкий, приятный и едва заметный. Вокруг была чернота и пустота. Я медленно парил в тоннеле, словно меня аккуратно вела неведомая сила. Было невероятное ощущение безмятежности, спокойствия, умиротворения. Никаких страхов, боли. Вообще никаких негативных мыслей или ощущений. Физических ощущений не было вообще, как и не было у меня тела, я его не видел, не чувствовал. Ничего подобного я никогда не испытывал, и трудно детально описать. Я полностью себя осознавал, то кто я. Память и воспоминания были на месте, даже работали лучше, чем раньше. Если я пытался что-то вспомнить, в окружающей пустоте возникали детализированные изображения моих воспоминаний. Их были десятки, может, сотни сразу. И они мгновенно исчезали, если я переставал мысленно желать их видеть. Я понимал, что со мной происходило что-то странное, и по идее я должен был быть в ужасе. Но нет, никакого страха. Ощущение, словно все так и должно быть. Абсолютное спокойствие и даже позитивные эмоции, словно происходит то, что так желанно, или вспоминается то, что забыто. Трудно описать эти ощущения и мысли. В конце тоннеля был виден свет. Это белый диск с очень мягким, приятным светом. Он очень яркий, но совершенно не слепил. Я двигался к нему. Мне было любопытно, что там. Было понимание, что так надо, другие объяснения не требовались, словно некий инстинкт. Несмотря на то, что я был впечатлен происходящим, я подумал о родных. Их образы тут же появились картинками, невероятно четкими, подвижными. Но без звука. Звуков вообще не было никаких, и это меня никак не смущало. Думая о близких, я обернулся и увидел, что другой конец тоннеля ведет к нашей планете.
Далекий голубой шарик. Мне захотелось рассмотреть планету получше, и в тот же миг я невероятно детально увидел ее облака, даже горы. Потрясающая детализация, я такого в жизни не видел даже на картинках. Причем я был очень далеко от планеты, но в то же время, словно мои глаза, оказались перед ней. Затем планета снова мгновенно отдалилась, мои мысли переключились на близких. Но в этот момент что-то изменилось. Я остановился не по своей воле. Обернувшись к свету, я увидел то, как белый свет перекрывается черным диском, у которого свечение осталось только по краям. Примерно так же выглядит солнечное затмение. Стали возвращаться другие ощущения: тревога, страх, переживания. Я обернулся и посмотрел на Землю. В этот момент меня с невероятной скоростью понесло в ее сторону, и я не мог противиться, ничего не мог делать. Но был не страх происходящего, а сильный, нарастающий страх, что близкие останутся без меня. Я этого не хотел, очень не хотел. Как только Земля приблизилась, наступила темнота и беспамятство. Потом я пришел в себя в реанимации, пытаясь осознать то приключение, которое произошло. Меня вернула та сила, которая пыталась забрать к себе. Вернула, потому что я этого захотел. Да, есть теории, что это галлюцинации умирающего мозга, так обычно и объясняют подобные тоннели. Только вот, очень не похоже на самом деле. Было полное осознание себя, были совершенно новые ощущения. Было осознание того, что на самом деле происходит. Мысли были кристально четкие, как и память. Я прошел через много операций и ловил настоящие приходы, поэтому прекрасно знаю разницу между глюками и тем загадочным опытом. Полной смерти нет, это мое мнение. После отмирания физического тела идет переход. Куда? Это я не успел понять, но явно в нечто новое, потрясающее и неограниченное возможностями физического тела. Как я понял, ограничения просто огромны в теле. У меня есть мысль, что это сделано специально, чтобы у нас шло развитие и становление личности через трудности, испытания. Потому что личность после смерти сохраняется, и важно то, кем ты в итоге станешь. Для чего? Пока не знаю. Та сила, которая к себе тянула, от нее шло ощущение заботы, что я в надежных руках. Эта сила казалась безграничным светом, наполненным только светлыми моментами. Подозреваю, что если в жизни совершать много злых поступков, то это явно будет отдалением от света. И какие в итоге последствия будут после смерти, проверять точно не хочу. С тех пор моя жизнь сильно изменилась. Я понял то, как важно ценить жизнь. Свою, чужую, любую. Людей, животных. Жизнь – это очень важный этап в нашем существовании. Я не могу объяснить почему, но чувствую эту важность. Стараюсь совершать добрые поступки, жить по справедливости. Тот свет, который я видел, он есть во всех нас. И если дать ему волю, а именно совершать благие дела, избегать негатива, злости, мстительности и тому подобное, то в результате и возникают очень примерные, отдаленно похожие ощущения внутри себя, которые я испытывал в тоннеле. Когда совершаешь зло, эти ощущения затухают, да о них просто забываешь, перестаешь думать. Видимо, это и называется отдаляться от света. Может, моя история покажется кому-то бредом. Пусть так. Может, кто-то тоже испытывал подобное. В любом случае, по ту сторону что-то есть. Но и рваться туда не стоит раньше времени, все мы там будем, ведь, повторюсь, физическая жизнь – очень важный этап нашего развития. Держите путь на добро, стремитесь к светлым поступкам. На этом я бы хотел закончить это видео с 44 реальными историями людей о жизни после смерти. Ну и уже по традиции, для всех досмотревших этот ролик до конца, предлагаю узнать бонусный факт. Когда умерла мама, мы с мужем поехали прощаться в больницу. Дочь осталась с сыном одни дома. Когда мы вернулись, дочь рассказала, что она плакала, а потом уснула, и ей приснилась ее бабушка, чистая, красивая. Она могла снова ходить. Она поцеловала ее и ушла.
Дочь обняла меня и сказала: «Мама, не плачь, ей там хорошо». Вот такими у нас получились 44 реальные истории людей о жизни после смерти. На экране вы можете увидеть несколько комментариев из предыдущего ролика. Надеемся, вам понравился материал, который мы собрали для вас. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делитесь своим мнением о ролике, предлагайте темы, которые вы хотели бы услышать в новых видео. Все это очень важно для нас и позволяет продолжать радовать вас новыми, надеемся, еще более интересными видео. Отдельно хочу поблагодарить всех зрителей, поддержавших наш канал материально в это непростое время. Их имена вы можете увидеть на экране вашего устройства прямо сейчас и в описании ролика. Благодарю за просмотр этого видео и прошу подписаться на канал Книги, Истории, Факты, поставить лайк, нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. Вам наверняка понравится. Я расскажу еще много интересного и познавательного. Прошу при возможности помочь каналу, заглянув в описание этого видео и поддержать любым удобным способом. Ваши комментарии, лайки и то, что вы делитесь нашими видео в самых разных социальных сетях и мессенджерах, помогают развитию нашего канала и позволяют понять, что прилагаемые нами усилия не напрасны.